Елена Заостровцева. Блокадный код. Блокада. Слово жуткое какое. Костлявый ад и голод в нем слышны. Будь проклят тот, кто это все устроил, а людям жить хотелось по-простому, чтоб без смерти и без горя, без войны. Мой муж-майор едва успел собраться. Уже машина ждет его внизу. Девчонкам от отца не оторваться, а младшенькая положила зайца, чтоб не скучал. Далеко повезут, а я, поверишь, Таню, если Зины. Как истукан застыла у окна, заледенела, стала как машина. Война. Ну что поделаешь, война. Потом с эвакуацией тянули. Потом уже подгадченные бои. Завод живет. Нужны снаряды, пули. И лето осенью мигом промелькнули. Ох, бедные девчоночки мои. Они ведь, Танька, знаешь, ленинградки. В чем держится душа? А в дом войдешь? Ну как дела? Все, мамочка, в порядке, вот я для Даши сделала тетрадки, играли в школу. А в ручонках дрожь. Мне, Танька, на заводе легче было. Похлебку выдавали на обед. Там не до мыслей грустных да унылых. Ты механизм, животное, кобыла. И адская работа, словно бред. Мне наша повариха, тетя Маша, в горсть набирала крошек. А потом бежишь домой. Как там мои бедняжки? Заварят кипяточком крошки в чашке и завсегда поделятся с котом. Ах, да, Танюша, про кота Максима. На целый дом, а в доме 100 квартир, жильцов-то меньше. Из котов один, других поели. Ты объяснила, быть может, коль с ума сошел весь мир. Соседка Галка все пилила, сучка. А помнись, ведь по дому ходит зверь. Глянь на девчонок. Вот ты спички, ручки, помог бы им сейчас мясной-то супчик. А я замок покрепче вбила в дверь. Но становилось горше. Холоднее, не спрячешься, коль в дом стучится смерть. А старшенькая месяц как болеет. И, задыхаясь, шепчет: поскорее, я больше, мама, не могу терпеть. Что-то со мной сделалось, не знаю. На кухню я метнулась за ножом, ведь я-то баба в сущности не злая. Тут словно бес селился. Как могла, я взяла кота. Максимушка, пойдем. Он не смышлен, красится, мурлычет. Спустились мы к помойке во дворе. Как жуткий сон вспоминаю ночь. А ведь кому-то это, Тань, привычно. Скотину резать супчик в детворе. Спустила с рук. Бежал бы ты, котишка, уж я бы за тобой не погналась. И вот гляжу. А он не кот. Мальчишка. Голодный бред, но тут, Танька, слишком. Еще скажи похлеще, напилась. Трезва в своем уме. А мальчик вот он. Косая челка, грустный взгляд такой. В рубашечке, на голове пилотка. Запомнились сапожки от чего-то. Оранжевые новые. Зимой. Он словно понимал и не спасался. Не убегал. Прощения не просил. Прищурюсь, кот. Глаза открою, мальчик. Я, Танька, пореву. Что было дальше рассказывать, без слез не хватит сил. О, как я нож, что духры запустила. За дровяник в сугроб, чтоб сгнил навек. Рыдала как. Прощения просила, как будто он не кот, а человек. Не чуя ног, домой взлетела птицей. Бывает, вверх ползешь по полчаса. И что ты слышишь, без меня творится в квартире смех, чужие голоса. И старшая выходит в синем платье, причесана, мол, гости, принимай. Вот прямо с фронта лейтенант Арапов привез письмо с посылкой от папы. Ну, я пойду на кухню ставить чай. И будто не болела. Что за чудо? Посылка-то нас тогда спасла. Как выжили мы, Танька, говорить не буду. Да и сама ты знаешь, было трудно. Но Женька в школу осенью пошла. Там хлеба с чаем малышам давали. Кусочек невеликий, граммов 100. Весной в саду пришкольном лук сажали. Ну, а соседку Галку расстреляли. Только, Тань, я не скажу за что. Дорога жизни стала нам спасением. Все нормы сразу возросли. К тому же, к нам демобилизован по ранению и в аккурат ко дню освобождения, в 44-м возвратился муж. А кот что учудил? К его Шанели прилип. Смогли на силу оторвать. Сергей мне прошептал: спасибо, Нелли. Войны осталось без году неделя, а в пятером нам легче воевать. Вот, 9 лет прошло. А я все помню. Котишка наш, представь, уже седой. Но крыслов отменный, безусловно.
И по весне устраивает войны, и кошка это прям как молодой. А вот и он явился полосатый. Ведь довелось же, матерый зверь, ведь довелось ему всех пережить тех нелюдей усатых, которых век я не прощу, проклятых. Устроили блокаду и войну. Да не мяучь, как маленький котенок. Опять Максиму не даешь поспать. Ну что, доволен? Разбудил ребенка. Танюш, подай-ка мне вот те пеленки. Родить решилась дура. В 35.